Всем привет, с вами сегодня, кстати, мы играем в Saints Row, Get of the Hell. Давайте начнем, вот начнем, слышим о компании. Сегодня будем играть без мистера Флинт, так как это все еще пиратка. Лицензия выйдет полностью завтра, я в Steam себе ее уже купил. Ну что ж, давайте теперь мы начнем игру. Начнем в режиме нормальный, так, среднячок, яркость, но меня устраивает, нажмем продолжить. Экран у меня сам по себе немножко темноватый, поэтому для меня все это нормально. Идет загрузка. Но меню, как видно, уже поменялось. Не то какое, как раньше. Какие-то... Отлично. Здесь меня нормально слышно. Once upon a time, in a faraway land, there lived a man so exceptional, that the divine hosts of heaven and hell were forced to take note. Здесь, пожалуй, помолчу. A man dangerous enough to bring Satan to his knees, but selfless enough to make God himself raise an eyebrow. How did this come to pass? Well, it all began at a very special birthday party for a very special young lady. Surprise! What is all this? It's your birthday, Kinsey. So? You've never been to a birthday party? No. Oh, like not even growing up? I went to the School of the Americas since kindergarten. We didn't really do birthday parties. But you celebrated Christmas? I don't have to explain myself to you. Oh, Kinsey, this is going to be so much fun. Xinjai made a cake. Jane Austen is here. We'll play some games. What sort of games? So you celebrate birthdays by trafficking with spirits? It's spooky and fun. It's a bunch of letters. It's tradition. Every slumber party has to involve a spirit board. Slumber party? How's it work? We ask it a question, and the spirit of the board will reveal the answer. How? Yeah, someone pushes the pointy thing to wherever they want. Wait, wait, wait. Can we go back to you and your slumber parties? No time. All right. Everyone put their hands on the cursor. Cursor? I feel the magic already. All right. Will the president slash god emperor for life ever choose a partner to reign alongside them? No. Ooh, someone's getting married. Shut up, Matt. Who will tame the president's wild heart? What are you guys trying to spell? I'm not moving it. That's the spirit, Kinsey. I'm serious. I'm not moving it either. Neither am I. Jezebel? Who the fuck is... Where'd you get the board? I was going through Zinyak's artifact collection and found it there. Who did it belong to? Alistair Crowley? Christ. Guys, I think it's laughing at us. Fuck this. I think you're a smart enough piece of wood to see where this is going. Now, are you ready to cooperate? That's more like it. You think we can trust it? It's not like we got a lot of options. So what's the plan? We mount up and go in after the boss? No, I do. No sense in what's left of humanity walking right into a death trap. Someone's gotta live to tell the story. That's a stupid plan, Johnny. I'm leaving you in charge. Hell of a plan, Johnny! Are you serious? I'm coming too. Are you kidding me? How do you plan to come back? Yeah, I try not to sweat the details. You need someone with you that does. No. It's my birthday. Fine. All right, then. You know where my friend is? True to its word, the spirit board opened up another portal and sent Johnny and Kinsey screaming into hell. Отлично, мы грузимся. Видеоролик только сейчас закончился. Я надеюсь, меня будет слышно. Отлично, мы прям в аду. Как здесь все немножко мрачновато, в одно время даже круто выглядит. Прикольно. Это надпись.
не какой-то не ад, а какой-то город будущего. Что-то такое, оно снизу читайте, а потом буду что-то говорить. Нужно красить автомобиль. А где автомобиль? Ладно, побежали, да. Самого города. Тачка здесь тоже дома, прикольно выглядит. Прикольная менюшка. Вот этот, нет, это сломанный. И что-нибудь поприкольней, пожалуйста. Что это такое? Ну окей, ну вот это вроде неплохо, думаю, сойдет на первое время. Давайте его заберем. Отлично. Поехали. Пытайтесь в Ултор. А это куда именно? Что-то не GPS, ничего не ставится. А вот открыть карту. Поменяли менюшку с третьей, четвертой части, она стала немножко другая. Откуда их ввел то, штаб-квартира? Вот это я не понимаю, серьезно. Откуда? Так, здесь странный GPS. Трамплины даже показывают. Раньше такого не было, Но поменяли, да, игру кардинально изменили. Ну, кое-что все-таки оставили. Я, пожалуй, сейчас вытащу провод из клавиатуры, а то иначе немножко мешается. Отлично. Почти уже сейчас. Все. Теперь можно довольно-таки нормально, удобно играть. Поехали. Так. Отсюда нам, походу, нужно. Так, поехали. Все же, надеюсь, что будет нормально. Слышите? Так, я не знаю, как будет слышно. Что-то с ней говорят, но просто читайте, я не буду читать. Просто чуть-чуть поговорю. Город реально офигенный, сверху такая, типа, черный дыра, того. Ой-ой-ой, куда я поехал? Да, думаю, зря это сделал. Ура! Я сейчас подохну. Хотя хп теперь эти... Синие, они красные. Так было в третьей, а в четвертой не помню, какая была машина. То есть, как там все это выглядело. Так, в четвертой я не был довольно-таки давно. Ладно, скиньте, просто побежим. Просто-напросто побежим. Как наверх попасть вообще без понятия. Так, а здесь этап у нас вот так выглядит, да. Закрыто. И статистика. Это какие-то новые души, что ли, типа того. Ну, поменяли, да, поменяли. Новые эволюции, наверное, добавили. Ну, удобно. Но, честно, очень удобно. Поедем на моцике. Тормоз задний ход, используй, чтобы сместить вес вперед, не привязано ехать на переднем колесе. На заднем, а не на переднем. Все-таки, да, баги здесь какие есть, то есть имею в виду в переводе. Или я настолько его прочитал. Давайте. Ну неужели я застрял, а? Ну что ж такое-то, а? Ну не могу это плохо водить. Хотя это я, значит, могу. Садись, поехали. Ну. Забыл, что-то тут вот странно стрелял. Почему у меня на что-то стоит стрелять? Такого быть не должно. Ну, что это обычно было ускорение. То есть самое обычное, нитро там. Или еще что-нибудь тут выстрел. Да. Непривычно очень даже. Ну да ладно. А вот мы и приехали. Неужели с нашей квартиры? Откуда у нас такие квартиры, вообще не понимаю. Неужели у нас везде связь, это же в аду. Откуда у нас тут связи? Вот в чем вопрос. Хотя это, походу, их не местное там жилище или типа того. Shouldn't you have a receptionist? Such is the plight of eternal damnation. I have a feeling you didn't come here to catch up. Let's talk in my office. Not even death could stop the enterprising Vogel, who wasted no time in setting up an Altor branch in the bowels of hell. Dane was eager to fill Johnny in on the ever-shifting politics of land rights in the underworld. But real estate mattered little to Johnny, who only cared where his friend was. Where'd you put the president? I've been trying to explain that. I didn't take them.
bullshit. You expect me to believe you just happen to be the first thing we see in hell? Maybe it's just me, but your thank you sounds more like an accusation. That's probably because he plans to kill you. Okay. I get the trust issues. Can I show you something? Вот мы получили хату. All came together. The president had caused more chaos and destruction than any other in human history. It was only natural that Satan would want them to marry his daughter. They needed a plan, and Johnny had one. I'm gonna shoot the devil in the face. I think you might be skipping some details. No, I said in the face. I like the commitment, but you gotta find a way to get close enough to him in the first place. When's the wedding? I'll just show up and... And then you'll shoot him in the face. Sorry, but it's a little more complicated than that. These things are tied to the soul. You won't be able to enter without one. So how do we get one? You get his attention. I know some places that are of particular value to the father of the bride. You hit those, you'll get your shot. Wait, why would Satan give out an invitation for destroying his stuff? Oh, he won't, but it should piss him off enough to get him to attack Johnny personally. Either the devil kills Gat and Ultor gets the construction contracts to rebuild what was destroyed, or Johnny kills Satan and I'll have to pay less taxes. It's pretty win-win. That's why you're helping us? To make more money in hell? Hell's what you make of it, sweetie. Works for me. What you got? All right. Satan had entrusted the day-to-day running of hell to 5 archdukes, and Dane knew how to find them all. But beyond that, not everyone in hell was content to go along with Satan's status quo. There were others who shared Dane's ambition for power, and the Ultor mogul knew that the key to unseating Satan lay in gaining their aid. But before Johnny set out to wage war against the Prince of Darkness, Dane had one final gift. An artifact that he had spent fortunes on. Lucifer's cracked halo. This holy relic granted Johnny the majestic wings of the Morning Star. However, he still needed help in learning how to use them. Это тоже прикольно. Нам дали крылья. Идет загрузка. Отлично, собрать блоки душ. Довольно-таки трудно. Так, отлично. Так, просто открыть меню сил. Потаённое. Так, супер спринт, полет. Давайте полет. Стартовый прыжок. Отлично. И супер спринт. Отлично. И пело все, что было. Ну, сейчас у нас должны появиться крылья. Так, запрыгните на разрешение. Неплохо. Переборщил. Запрыгните по стене на уступ. Don't worry, something looks too high. Понятно, как это работает. Now it's time to fly. Идите на следующий остров. Well, in this case, you need to jump before you can fly. Да, ну и задержите, чтобы лететь. Да, я думаю, навряд ли полечу. А, все, понял. Да, думаю, далеко я так не улечу. Я куда? Наверх. Что-то мне кажется, идти на следующий остров. Не, далеко мы так не улетим. Я, пожалуй, вернулся на тот остров. С него больше шансов вернуться обратно. То есть, давайте вот так вот улетим. Вот, как-нибудь, вот. Отлично. Давайте обратно. Все, понял. Так, неплохо, неплохо, отлично. Спринтуйте на следующий остров.
Он сделан довольно-таки удобно, если честно. Надо подобрать эту сферу. Давай. Отлично. Долетели. Кит на следующий остров. Смотрите, Space, чтобы сделать взмах. Так, взмах, чтобы лететь до острова. Не долетел уже. Отсюда надо. Надо подняться наверх. И просто лететь. Ладно, можно и так. Самое главное долететь. Вылети на последний остров. Теперь надо выжить, да? Причем у нас крыльную половину, типа ангельская, половину демонская. Как-то странно выглядит. Прямо под поток на лаву следить за тем, как у нас так. Here's the deal. If you want some face time with Satan, you need to get his attention. Now, Satan hates being challenged, so anything you do to undermine his control is good. Fraud, mayhem, shooting demons in the face, anything. You can keep track of Satan's wrath with this handy meter. Get it high enough, and you'll be having drinks with Big Red in no time. I've compiled a list of shit to do, so take a look and do whatever sounds fun. Oh, one more thing. We have some potential allies down here. Trust me, you want to impress them. Так, вот диалог закончился, нам примерно такое объяснили, но это так, базовое. Отлично, полет взмах. Открыть журнал задач. Извините, немножко болею. Так, журнал задач. Выберите заряд Нимба в разделе лояльности. Так, вот. Через силу призыв. Помогите черной бороде. God, this feels good. Щелчок спейс, прыжок, заряженный. Помните, вы можете использовать, чтобы снизить скорость полета. Вот это не знал. Отлично, мы тут. Смотрим видеоролик. Abandon ship! We've been boarded! Get these damn things off my ship! Это корабль и черный бород. У меня только пистолет. Он какой-то медленный. Это я пошел заберу. А, нет, стал полубика получше. Где вы там все, а? Мне что-то еще какой-то косой, а? Да уж. Зак, я бы на консоли тут все проходил бы. А, это как этот. Как в третьем Saints Row, эти быстро бегающие пацанчики. Вот это давайте еще пристрелим. Вот этого. Но сейчас это отличается, если запах от других, там, от четвертого, третьего, как-то это все немножко по-другому сделано. Непривычно, если честно. Это давайте еще. Получите молот богов. Без проблем. Откройте сундук. Видите корабль и черную бороду. И как это все работает? Здесь нужно именно ждать, да? Окей. Бейте бесов. Еще минус один. Еще минус один. Так, где еще там? А вон где-то там. He wouldn't listen to their cum. They
Run amok in the powers of the ship. Что-то еще с этим разберемся. О. То есть он опять здесь? Давай же, отлично. Еще один. Еще вот этого. Мне тут дофига валяется. Знаете, давайте с пистолета снимем. Да, вот так будет легче. А вон там снизу. Что-то каждый раз. Хотя вот все, да, вот как миссия закончилась. Zinyak's destruction of Earth had a profound impact on the afterlife. To heaven it was a logistical nightmare. Saint Peter's meticulous nature drove purgatory wait times to unbearable levels. Meanwhile, in hell, where souls in pain were used as currency, it created a new era of prosperity for the wickedly enterprising. This economic boom resulted in the coffers of hell to be overflowing, which in turn piqued the interest of the most notorious man that sailed the seven seas. Long had Blackbeard been a thorn in Satan's side, robbing tax collectors on a semi-regular basis. But the promise of an immeasurable fortune drove him to be even bolder. An arrangement was reached. Blackbeard would provide information on strategic targets in exchange for a share of the profit. Johnny, who was interested in murder, not money, happily agreed. Отлично. Идет загрузка. I grant ye the ability to summon my crew whenever they're needed. Круто. Теперь можешь вызывать темных сущностей, которые будут сражаться на вашей стороне. Используйте Е2, чтобы быстро переключиться на призыв. Призовите самых мелких успешников ада, чтобы создать хаос, суматоху, отвлечь огонь от себя, улучшить эту силу, чтобы призвать больше бесов. Отважь коснитель 2, чтобы быстро переключиться между элементами или переключить элементы в меню сил. Отлично. Черная борода рассказала вам о своих пиратских сундуках и потайных глифах. Вооружитесь молотом богов, воспользовавшись любым торговым автоматом греху пола. Так, что теперь? Так, награда. Прямо пошли. Ну, что тут посмотрим, что у нас. Два. Других сил, кстати, нету. Давайте-ка мы ей. Вау. Это что такое? Это руки? Лично, как использовать это? А, во. Вспомнил. Из четвертого Saints Row. Помогите Шекспиру. Так, я понял, когда мы летим, у нас тратится наша энергия. Например, такое же было и в четвертом, только там, когда мы там летать, если честно, прям полностью так-то и не могли, там это выглядело немножко по-другому. Там мы могли бегать по стенам, здесь такого жалко, сейчас не умею я. Было бы, если честно, очень довольно-таки удобно. А там можно было парить, довольно-таки далеко парить. Это вроде как не тратило энергию, но везде свои плюсы, если честно. Везде свои плюсы. У меня энергии сейчас реально маловато, поэтому немножко, пожалуй, пройдемся. Пожалуй, отожмем мотоцикл. Нет, не отжали мотоцикл. Если так это не работает. Пытайте над городами, ищите конструкцию, по которой сложно вполне реально пройти. Если это сделать, заработать много денег, еще больше разозлите стану. Имейте в виду вон там какие-то те. Вот наверх, пожалуйста, меня. Вниз как-то упал. Давайте на нее залезем. Так, я не понял, что не залазишь. Ладно, наверх, наверх, наверх. Нет, так нельзя.
Если слишком медленно, может начаться опрокидывание. Понял, то зависит уже от нашей скорости. Окей, до меня доперло. Блоки данных. Note to self. Find a way to control lightning. Отлично. Блоки 12. Круто. Let's see what these things can do. Пионажик можно выше взлететь, чтобы... О, что-то у нас есть. Так, у нас... Ладно, куда ж ты... Нет, что тут происходит такое-то, а? A Damned Soul's Orientation Guide, Chapter 13. The Den of Eternal Suffering. Don't let the official name scare you. This wonderful location serves as our entertainment district. Take in one of Shakespeare's passion plays. Enjoy a September way. Or maybe just settle down for a sinfully perfect time code. Here you can find it all. Yes, these delights are oppressively expensive. But is it really that different from San Francisco? Наверху. Еще там один этот был блок данных, или как они там называются. Тут сейчас вот довольно-таки много. Интересно, это просто блоки, а раньше назывались именно блоки данных. Пока здесь просто войдем. Здесь какая-то музыка играет. Так, отмочите номер. Лайтс! William Shakespeare, humanity's greatest playwright, and hell's most diabolical purveyor of entertainment, looks on as a brave mortal on an Orphean quest enters. The bard's interest is piqued, and he looks to test his visitor's mettle. The masked tragedies were used to enemies cowering as they approach. But soon they realize that для начала давайте таких призовем, помогут. Нет, так будет. А, тут не может. Здесь тут нельзя. Ну ладно. Это было так интересно. Отлично. С этим девом мужчины поправились. Минус один. Денеси. Вау. Так не считай. О, отлично. А тоже получше. Где ты там? Жалко, не можешь стрелять из воздуха. Мы так не можем. Как они могут зависать, а что довольно-таки плохо, если честно. Вон он. Сейчас мы его снимем. Как только я научусь стрелять, так сразу же. Ну, думаю, так сойдет. Ну, что это такое? Это лучше как-нибудь забрать. Ты там был бы. Фаган, что... Нет, у него сейчас щит. Там сажит? Нет. Там так не бьет. Ну, если ты это убиваешь, то молот является, не понял, да? Да, он сразу нового спавнит. Не мешаешь. Кстати, опа, новый появился. Вот это отпустили. У нас вроде красными метками подмечиваются. Да, подмечиваются. Нет, не подмечиваются. Красные метки у нас не подмечиваются. То есть они не такие уж и опасны. То есть самое главное убить вот его, но не их. То есть на них может напасть от одного такого этого и мешает нам. У нас задача вот этих всех выстрелить. Что тут делаешь? Мешает, пацан. Так, вот этого еще давайте. Опа. Минус один.
Отбил этого. Отлично. Что они там делают? Undoubtedly, they were here for the bard's end. And while happy endings were not a thing found, Shakespeare always had a soft spot for comedy. Еще одного, да. А, нет, все нормально. In the land of the living, William Shakespeare is regarded as one of the most prolific playwrights of all time. However, to the denizens of hell, the bard is seen in a far different light. After selling his soul for fame and adoration, Shakespeare served in hell as Satan's spy master general. In doing his duty, Shakespeare would punish the souls he was investigating by forcing them to perform in grotesque passion plays for Satan's amusement. But in a Twelfth Night-esque twist, Shakespeare found himself living a double life. While he projected an image of cruelty, his heart was as soft as Jezebel's. In secret, he would tutor her on the classics and act out the works of his mortal days. When Satan found out, he cast Shakespeare out of the palace, believing that the poet would be tormented by the populace of hell, far out of Jezebel's sight. But Satan had not counted on the bard's cunning. Embracing his persona of master torturer, Shakespeare and his followers, the tragedies, took root in the entertainment district, biding their time for revenge. Опять грузимся. And so Shakespeare called forth the Deus Ex Machina to bestow our protagonist with the arcane power of force stop. Отлично, так. И найдите снова. Давайте попробуем. Неплохо. Так, заряд не надо полностью. Давайте получите силу аура. Помогите Владу. Я по вашему стенам должен бегать. Мне сегодня что-то не продумано, знаете. Хотя назад. Улучшение. Так, бонусы. Превратите расплату в так. Не думаю, что этого стоит. Оружие. Пистолет. Так, вот здесь пистолет пока скачать не вижу смысла. Здоровье. Врага увеличена не сейчас. Способности. Тут все заблокировано. Но и выносливость. Это ионная. Так, полет. Так, линия выносливости. Так, полет сел. Пытаюсь решить бороться петушки более мощные взмахи. Давайте вот, выносливость, потому что выносливость у нас это проблема. И суперспринт, вы что-нибудь такое. Скорость, лишь скорость. Нас нужно меньше выносливости. А у меня... Там всего 3 души. Так, получение элемента. Элемент у меня... Так. Нет. Так, окей. Призы, элементы, кисть, элементы. О, круто. Давайте сначала улучшение зайдем. Вот здесь все уже есть. И призывы. Улучшение. Здесь тоже как бы все есть. Это можно вытеснить. Спокойно. Так это удобно сделал. Не хватает энергии. Приземлился, побежал. Вот так сделал. Все-таки удобно, если честно. И опять, ну, довольно-таки нормально можно убежать. Таким образом.
Так, у меня еще 1000 метров. Здесь я под новым пожалом забраться куда-нибудь повыше. Опа. Тут там, пожалуйста, берем. God, this feels good. This is bad timing. Так. Вверх, наверх, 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 наверх. Отлично, ну давай же. Еще блоков получим. И еще. Ну тут дофига, честно, блоков. Остальные мы попозже соберем. Вот это еще можно получить. Он довольно-таки просто сейчас получить. Gotta find more of these things. Надо здесь приземлиться. Это надо собрать. Let's see what these things can do. Полетели дальше. Так, главное, чтобы хватило выносливости. Ну давай же, давай же, давай же. Чуть-чуть. Ладно, наверх так заберемся. Опять просто бежим. Пойдите в тюрьму. Ну что ж, давайте зайдем. Идет загрузка. Головые сады исследованы. Дверь. Что такое? Офигенная дерьма. Да уж. Все изрисовано. Булочка такая веселая. Ну, естественно, ад не похожий. Должен быть так. Все, смотрим видеоролик. Идеально. Воскресите своего кореша. Оживить. Видите, охрану тюрьму. Да без крыши. О, всем крыша отсюда. Как я сказал. Тебе. Теперь сюда. Куда направим? Подлетать. Подлетались мы тут. Так, мне нужно ХП срочно. Гоню тут само наведение. Хоть одного пристрелить. Все, хоть одного. Ра. Упс. Неудача небольшая. Это контрольная точка. Но немножечко не повезло. Ну там капельку совсем вообще. Здесь своего кореша. Отвелся, что просто нажать. Ну, сиди сюда. Ты, и ты сюда. Кстати, пожалуйста, беру. Ты сюда, пожалуй, выйду. Сделал, пожалуй, так. Ты здесь мне не мешался. Просто уже тут всех пристрелить. Айди. Так, еще. Новая ручка. О! О, это вроде неплохая. Возьми живой щит. Отлично. Так, здесь должен... О, снайперская винтовка. Какая-то она не снайперская, нифига. Как из нее стрелять вообще? Ладно. Бежим отсюда. Давай, давай, живи, живи, ты главное живи. Отлично. Здесь пока-нибудь посидим. Беги, беги. Отлично. О, это свой. Пожалуй, перезарядку, пусть поможет, а то. Немножечко потенциально. Вот так вот.
Давай же. Чуть он не дохнет. У него на стекло, что ли? Ощущает его быстро. А все. Выключить музыку. Все выключили. Теперь нужно идти в какой-то замок. Но сейчас у нас, как обычно, видеоролик, да. Смотрим. Johnny led Vlad back to his castle, which since his incarceration became a haven for frat parties and squatters. But the systematic impaling of trespassers would have to wait. Vlad was a man of his word and was eager to provide intel that could aid in hobbling Satan's armies. I bestow upon you the Stygian cold fire. Так, смотрим, что там. Нужно использовать, чтобы спекучиться. Холодное пламя окружает вас на критическом поле мозгленного огня, который поджигает демонов ада. Не оспереживчивых к обычному огню, когда вы находитесь рядом с ними. Дважды коснитесь, чтобы быстро переключиться между элементами ауры или включить элементы в меню сил. Вот так. Давайте попробуем в 4. Это типа щит, да? Ну ладно, будем знать. Теперь наш помощник это дом 2. А, и встретил Saints Row, я помню, но нет. Ну, сейчас после всех. Сейчас будет стыка. Вот еще одну миссию, наверное, то есть получим все 4 элемента, и можно будет спокойно закончить серию. Так, пока здесь еще немножко прохожу. Потом можно будет, наверное, заснять еще одну. И я еще, наверное, потом смонтирую про серию про третий Saints Row, так я еще не выложил. Ну, там немножко еще поугарали с мистером Флинном. Ну, а серию про четвертый Saints Row мы тоже с ним, наверное, будем снимать. Я спешно купить себе лицензию, потому что на пиратке так играть почти я не знаю, наверное, вряд ли это можно. На лицензии довольно-таки спокойно, просто через сам Steam. Поэтому сколько будет лицензия Saints Row, я с ним поиграю. Пока мы будем играть. Смотрим. Я can't believe they tried to force us out. I can't believe you forgot the mimosas. I think we have bigger problems. I don't think you realize how much I love mimosas. I can't help but notice. Зачем мы все загасили? Что это? Это что? Это Is now really a good time? You can wait until we're done shooting people. Well, I'm great at multitasking. Remember when we offered you a deal on that airplane and you responded by killing everyone? Yeah. Like that. Все до меня дошло. Ты когда не подбегаешь, типа вот энергии. Ну то есть ХП отнимается, если я правильно это все понял. Так, отлично. Так, это мы тоже, пожалуй, заберем. И вот это. Что здесь происходит, я сказал. А ну, никаких машин. У меня во дворе. Все главные. Мой клуб он не стреляет. Ну, тебя просили, но блин. Это вообще неудобно. Так. Машины, если есть гараж, то тут неплохо будет. Согласен, здесь не убрали самые важные возможности на Saints Row, там тюнинг машин и так далее. Там что будет не так интересно, как это было раньше. То есть, раньше все было возможно, он так спокойно. Really? That's so sweet. Who's Kinsey? You remember Kinsey? She was that hacker that Matt Miller hated. Isn't she crazy? You know, she really grows on you. Так. Давайте вот этих вот еще. Что это такое? Что происходит? Так, ну быстро мне. Так, это. Не все. А, у меня силы заблокировали. Да, силы мои заблокированы. Я не могу их менять. Это очень довольно-таки неприятно, знаете. А вот, все, они вернулись. Включенный щит. Это что-то типа щита. Заделим 10 щит.
происходит, а? Что ж мне с вами-то со всеми делать? Ты зарядка? Что ж мне с вами тут делать со всеми? Так, вот он топ. Возьмем вот это сейчас. Пованим. Он меня поджег, я поджег его. Идеально. Опа. Что, новая пушечка? Давайте ее испытаем. Что это такое? А ну как-то с этой было поэффективнее. Быстрее, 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 быстрее. Главное жить, главное жить, главное. Почему они включаются? Я чуть не понял. Так, оно бы все упали. Бейте демона. Это будет моим прикрытием. Этого тоже здесь не будет. И этого, пожалуй. Отлично. Мы затащили эту миссию. After being reunited in hell, Kiki and Viola wasted no time in doing what they do best: facilitate the running of businesses. However, the De Winter sisters' success did not sit well with other would-be power players in hell. The sisters' operations all came under attack at once, forcing them on the run. Soon, the twins found themselves on the receiving end of an offer they couldn't refuse. After all, it was better to own 1/5 of something than to be dead. You helped us. Now let us help you. Here's a little something made popular by another group of sisters, the Gorgons. Теперь можешь набрать энергию в игру с помощью заряда. Превращает плоть ваших противников в камень. При этом они становятся абсолютно беспомощными во время боя. А еще из них получаются замечательные гномы досадового участка. Дважды коснись так. Понятно. Давайте так. Так. Понятно. Улучшение. Способности. Это, пожалуй, я куплю. Но выносливость мне реально сейчас нужна. Оружие. Бонусы. Ну давайте, 7000 не сильно жалко. Локи дыш, душ реально сейчас пригодится, если честно. Способности. Опс, это же... А, это я могу свои потаённые аура. Давайте здесь улучшение сразу. Перезарядка, холодное пламя. Холодное пламя окружает вас, которое поджигает демонов ада. Так. Это вы... Разряжается быстрее, делает вас еще к огню, немедленно снимает эффект грани сразу после активации. Не сильно взрыв. Улучшение. Такая. Прощать плоть. Ну, он сам включился, так что хорошо. Так, полет давайте. Что там еще? Прыгайте в воздухе, держи покумыши, растянувшись на покумыши, чтобы на максимальной скорости ударить по земле. Устойчивость. Так, критичная кукла в воздухе. Пихать режим пикирования вместо того, чтобы врезаться в землю. Ну давай вот это сразу возьмем, да и сразу пикирование возьмем, потому что что-то с пикированием. Сразу вот так вот. Отлично. Сразу, ой, закрыл. Потаённое, супер спринт. Так, нет, вот. Вот. Защиту еще давайте. Идем. Отлично. Наносите машины. Так, ну ты сейчас думаю. Ну 5 штук. 5 штук, пожалуй, можно взять, которые он дешево, если честно.
Взрыв. Здесь мы только сейчас были. Призывы, улучшения. Больше бесов. Это, пожалуй, надо. Больше бесов там реально мало, у него один, ну куда это? А здесь что у нас там есть? Перезарядка. Ну, пожалуй, я сделал правильно. Вариант включал то, что нужно. На этом давайте закончим эту серию. Всем спасибо за просмотр. С вами был Соник. Всем удачи и всем пока.